Хубара или дрофа-красотка вновь появятся на степных просторах. Когда-то многочисленная и широко распространенная птица стала редким исчезающим видом. Она находится под охраной и внесена в Красную книгу Международного союза охраны природы. Напомню, в марте 2021 года президент России поручил создать центры репродукции и сохранения птиц семейства соколиных в Камчатском крае и дрофинных в Республике Калмыкия. Как отметил глава региона Бату Хасиков, для республики это значимое событие, которое не только повысит биологическое разнообразие, но и привлечет массу туристов, приезжающих фотографировать нашу флору и фауну. Как известно, в ходе Восточного экономического форума достигнута договоренность с арабской стороной о передаче на безвозмездной основе партии птиц для выпуска в степях Калмыкии. Был проведен целый ряд встреч в рамках, в частности, в данном случае Петербургского экономического форума. Представители Кувейта встречались с главой республики. И коллеги проявляют очень большой интерес к территории Республики Калмыкия. Все специалисты подтверждают тот факт, что дрофа-красотка совершенно точно может и будет жить на территории республики. В данном слайде я хочу отметить факты, когда хубара, то есть дрофа-красотка, была замечена, встречалась живьем на территории республики. Сотрудниками Министерства природных ресурсов и охраны окружающей среды совершен экспериментальный выпуск птиц на территории Яшкульского района. Дрофу привезли из Республики Узбекистан, где находится Эмиратский центр по разведению птиц для сохранения. Степи в районе поселка Уты выбраны экспертами по итогам неоднократных экспедиций. Климат нашего региона и кормовая база являются идеальными для обитания дров. Могу сказать, что вся территория республики, в принципе, является благополучной или такой благоприятной для того, чтобы эта птица у нас обитала. Семейство дрофинных у нас представлены нашей местной популяции. Это дудак и стрепет. Стрепет он более такой маленький, дудак это большой. Будем говорить, что азиатская хубара, то, что мы сегодня как раз выпустили, она является такой средней птицей, но очень красивой, элегантной. Орнитолог, сопровождающий хубару с питомника, совместно с нашими специалистами будут в течение месяца отслеживать птиц по GPS-навигатору. Трекер прикреплен на лапке каждой особи и позволяет в режиме онлайн отслеживать их передвижение. Мы довольны, птица такая крепкая, сильная сейчас и сразу же побежала осваивать наши территории. Еще предполагается партия, но сейчас мы как раз, будем говорить, отведем определенный период на мониторинг, осмотрим, как она все-таки ассимилируется, что ее ждет, как она будет. Ну и дальше будут подведены какие-то итоги, по результатам которых станет привоз дальнейших партий. Неконтролируемая охота, активная деятельность сельскохозяйственной техники, изменение ландшафта – все это послужило вымиранию дрофы. И проект по сохранению видового многообразия поможет восстановить и вернуть дров в калмыцкие степи. Наталья Доржиева, Борис Санжураев. Информационная программа «День республики», Яшкульский район.